Или дебил почему не отвечал? Алло, а вы кто? Приезжай в лес от моего дома и возьми биту на всякий, я просто слышал вчера крики. МХ, скажите, пожалуйста, кто вы? Это же я Кукуруз. Здрасте, дай краба. Фигня запрос. Короче, чё звал? Возьми биту Жень, на ты уже всякий, я говорил. просто слышал Женя. вчера крики. Так ты биту взял. Конечно. Круто. Женя, ты фонарик брал, просто уже темнеет. Конечно. Кстати, я про этот лес говорил. Погнали. Ого, как быстро стемнело. И не говори. Эй, ты слышал? Слышал что? Да показалось. Е-мое. Да не ссы. Просто дерево.
Беги. Так, все, я достаю биту. Е-мое. Беги за машиной. Он тебя сейчас убьет. Я не понимаю. Женя. Ты убил Женю, мра. Машина. Дебильный монстр, просто Суу тупой монстр. Точно. Час настал.
Час настал. Почему ему все равно? Но я не хочу умирать. Я живой.